Доброго здравия, уважаемые подписчики канала Центра биопозитивного строительства Широкого в Шемякино. Короткий репортаж с нашего центра. Продолжаем строительство. Не останавливаемся на эко-гостинице, биопозитивной бане и круглом доме. Теперь мы строим каплевидный дом, который будет являться мастерской, местом для занятий творчеством, работы с деревом, глиной, мыловарения и так далее. Вот здесь вот он будет двух-трехэтажный, третий этаж будет с прозрачной крышей, и, соответственно, ограничивать наш участок с северной стороны. Представляйте себя фасад-забор. Приезжайте, через неделю вы увидите уже готовый каркас дома, который мы делаем на семинаре Широкого. С 3 августа он проходит у нас до 6-7 числа. Ждем вас у нас в гостях. И не забывайте про нашу биопозитивную баню.